Всем привет, мы И нас зовут Маша и Полина, но вы с нами уже знакомы. Мы хотим вам рассказать одну очень интересную историю. Больше она ржачная, конечно. давай, Маша, продолжай. Как-то раз мы собрались после первой четверти, после конца, пойти отдохнуть в кино, там сходить, купить и что-нибудь, я не знаю, там по магазинам походить. Ну, что-то мне захотелось поесть. А со мной еще была да? моя... Потому что Маша любит жрать. Она очень толстая. На себя-то посмотри, корова. Да, смотрите. У нас они одинаковые. Да ладно, ну короче, не сунь. Кто толстый, кто не толстый. Маша толстая. Ладно. Мы то свое видео снимаем лежа. Я ее в кадр не буду ставить. <свят> Нет. <свят> Нет, я сказала. Ну пошла, пошла, корова. <свят> Давай, ложись. <свят> ложись. Ну вот, мы так вам и не продолжили. Ходили мы, пошли мы в Синабон, там пирожное, попили чай, и главное, пирож... <свят> пирожное-то <свят> я <свят> с чаем купили, да, а они все сожрали за меня. О, ну, да, мы половину молчи. <свы> половину пирожного съели и, и чай выпили. Ну, они за нас чай выпила <свы> Я больше хотела какой-нибудь коктейль себе купить. Вот. Не суть Пирожное мы едим, едим, все я пожалась, я, я тоже, я тоже. Такая да, Аня, фигакс. Я. Дальше я. Давай дальше. Я. Давай, дальше Короче, фигакс в этом пирожном мы заметили волосинку. Аня. Заметила. Аня, да, заметила волосинку. Ну, Маша предложила пойти, чтобы нам... Э, блин, вот она все переврала. Аня заметила волосинку. <с teres> она <с through> да. сказала, блин, Маша, если бы ты знала законы, ты бы могла денег потребовать. Я такая, офигакс, а что вы это не идете? Она такая, да, ну, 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 такие, знаете, засыхи. Вот ну я как гордый человек, они такие отбей, отбей о там, да, о, конечно, ну, там... гордый, <свittany> очень, очень. <свittany> как гордый человек пошла, посмотрела, там мужик не хотел его спугивать, стоял в кассе она такая, что? я такая, да не, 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 вы пробивайте пока мужчину э, а я с... по потом пойду скажу, она такая я такая говорю э, у нас волосина в пирожне она такая, покажите, я ей показываю, она такая, давайте я вам обменяю, она такая, не нет, не спасибо, мы уже объелись, давайте я вам с собой дам, мы купили одно пирожное большое, а там было в, в этой упаковке с собой два больших пирожных, и она им дала, им? Нам, она нам дала эти два пирожные, я гордо иду такая, да, да, она такая, Аня, все, всю дорогу, если бы не я, если бы не я. <связать> да, а еще мы потом подумали, если бы Маша сказала на эти два пирожных, что нет, спасибо, нам уже предложили деньги, а Маша тупанула. <связать> да. Но она всегда тормозит. <связать> <связать> Но после этого я за Аню. Хуже, <связать> чем <связать> маршрутка, <Макдонавр. на> <связать> <связать> Да, Маш, мы с тобой в Макдональдс ходили. <связать> а из-за некоторых людей, как Егор, Эмиль и Колодий Денис, мы, мы, ну, мы, мы с Аней после этого нет. в Макдональдс пошли, ты не знаешь про это. это. Упс. Упс. Ну, а я Чего? Я, я ходила. Угу. Когда? Не знаю. Ну да, вот лучше, лучше сидеть снимать. Из-за некоторых людей мы не пошли в Макдональдс. Но мы сходили как бы в субботу. Опа, на гардеробчик мой, блядь, наверху там целая свалка. Несут. А папа дома? Я не знаю. Подожди, папа там. Потом... Шаги. -ка. Пап! Ух, теперь можно потом ругаться. Ну вот, не суть. Ну вот из-за некоторых людей вы можете попасть в неловкую ситуацию. Такую, как не пойти в Макдональдс, за, за, за чей-то счет. Все, договорились, субботу, да-да-да, все, отпросились у всех, да. Конечно, мы с Полиной пошли, как умные люди, вай-фай посидели, да. А они, скажи, такие, пошли в понедельник. Сказали такие, угу, угу". с тремя девчонками мы пошли, да-да-да. Да, да, да. да вот как... за свой счет возьмем, конечно. Да, их трое было, ведом. мы такие, так вы себя наполовину разделили, а половина мальчика, а половина девочка. Вот у вас и шесть получилось. Смирнов, наверное, обанкротился после этого. Да Смирнов из тысячи, он сказал, мне тысячу, мне у тысяча, а взял 400 рублей на себя только. Ему 400 дали из тысячи. Ну вот видите. Смирнов и Миль, полный, запомните это. Он это увидит, он нас убьет. Скорее мы, я как его сегодня. Да, мы его за волосы таскаем, он лысый скоро останется. Маша, Маша. Да, Маша. Мы ему потом этот, не забудь купить ему этот. И наращивать волосы, бальзам. Блин, точно. Ну ладно, давайте. Всем бай. На этом мы закончим наше видео. Как вы знаете, нас зовут Маша и Полина. Наши ссылки мы будем оставлять под каждым видео. Хотите нам в контакт добавляться и общаться, конечно, мы можем даже с вами по веб-камере поговорить, чтобы вы удостоверились, что это наши как бы, не фейковские страницы. Всем пока. Маша, если мы сейчас по видео разговариваем, какие фейковые страницы? Ладно, не суть. Давайте. Всем пока. Соедините по Особенно челкастые. Да. Мы вас очень любим. Да, тьма -тьма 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 -тьма.